السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Бисмиллахир-рахманир-рахим. После ташахуда, таавуза, тасмии и сура Аль-Фатиха, пятый халиф обетованного Мессии и имам Махди, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, продекламировал следующие аяты Священного Корана. Во имя Аллаха, Всемилостивого, Милосердного. Хаамим, достохвальный, преславный. Ниспослание книги от Аллаха, Всемогущего, Всезнающего, прощающего грехи и принимающего покаяние, сурового в наказании, щедро одаривающего. Нет Бога, кроме Него, и к Нему возвращение. Аллах, нет Бога, кроме Него, вечно живой, самосущий. Не овладевает им ни дремота, ни сон. Ему принадлежит то, что в небесах, и то, что на земле. Кто он тот, который заступится перед Ним, иначе как соизволение Его? Он знает то, что перед Ним, и то, что позади них, а они не объемлют ничего из знания Его, кроме того, что угодно Ему. Трон Его простирается на небеса и землю,
и не утомляет его сохранение их обоих, и он Всевышний, Великий. Первые 4 аята, включая бисмилля, взяты из суры Аль-Мумин. Второй аят, аятуль Курси, взят из суры Аль-Бакара. В этих аятах упоминается о некоторых свойствах Всевышнего Аллаха и о его величии и превосходстве. В хадисах есть повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно важности этих аятов. Со слов Хазрата Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, передается следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Тот, кто утром прочитает аяты, начиная с Хамим до Иляйхиль Масир и аятуль Курси, будет защищен до вечера. Тот, кто прочитает их вечером, будет защищен до утра. Слова Хамим считаются вторым аятом суры Аль-Мумин. Слова Бисмилляхи рахмани рахим считаются первым аятом этой суры. Слова Хамим – это хуруфиль мукатат. Ха – это Хамид, Мим – это Маджид. Хамид – это тот, кто заслуживает истинной хвалы, то есть только ему надлежит истинная хвала. Хамид – это Всевышний Аллах. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, разъясняя значение слова «хамд», написал: «Знайте, что аль-хамд – это та хвала, которой восхваляется хороший поступок того, кто заслуживает этой хвалы. А слово «хамад» есть название хвалы, которое используется по отношению к тому, кто вознаградил по своему желанию и оказал благодеяние, как было угодно ему. И истинного восхваления заслуживает только та сущность, которая является источником всех милостей и всякого света, и оказывающая благодеяние по своей воле, а не по принуждению, и с полным пониманием того, что она делает». И это значение слова «аль-хамд» содержится в сущности Бога, всеведущего, всевидящего. Воистину, Он и является истинным благодетелем, и все благодеяния от Него, с начала и до конца. И Ему же принадлежит вся хвала в этом мире и в мире ином. И всякая хвала, которой восхваляется кто-то другой, возвращается к Нему. Истинной хвалы заслуживает тот, кто обильно проявляет свою милость без каких-либо причин. Если мы похвалим кого-то другого, то он будет заслуживать похвалы только по милости Всевышнего Аллаха, ибо Всевышний Аллах подарил ему возможность совершить это доброе дело. Еще в одном месте, разъясняя значение слова «хамд», Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Хамд – это та хвала, которая возносится за доброе деяние могущественной сущности. Она возносится языком с уважительным и почтенным намерением по отношению к ней. Совершенной похвалы достоин только Владыка Достохвальный. Всякая хвала, большая или малая, в итоге возвращается к Нему. Он наставляет заблудших и одаривает почетом униженных. Он является восхваляемым из всех восхваляемых, то есть все, кто заслуживает хвалы, заняты Его восхвалением. Еще в одном месте, разъясняя слово «хамд», Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: слово «хамд» содержит в себе намек относительно того, что Достохвальный и Всевышний Аллах изрекает: «О слуги мои, познавайте меня посредством моих качеств и моего превосходства. Я не подобен несовершенным существам. Напротив,
Степень моей хвалы превыше всех степеней хвалы. На небесах и на земле вы не найдете тех свойств, которые заслуживают такой хвалы. Они находятся только в моей сущности. Если вы желаете сосчитать все мои качества, заслуживающие похвалы, то вы не сможете сосчитать их, даже если потратите на это всю свою жизнь, и вы будете испытывать трудности, узнавая о них. Хорошенько поразмышляйте, разве вы сможете отыскать ту похвалу, которой нет в моей сущности? Разве вы сможете отыскать след совершенства, который далек от моей сущности? Если вы думаете так, значит, вы не признали меня. Вы слепы. Напротив, я, Всевышний Аллах, признан посредством своих качеств и совершенства. Знание о ливневом дожде дается посредством туч моего благословения. Одним словом, те, кто верит, что я являюсь источником всех совершенных качеств и превосходства, связали со мной всю красоту того, что они видели, и мысленно узрели в мире превосходства. Они связали со мной каждое превосходство, которое узрели своим зрением и разумом. Они также связали со мной могущество, которое узрели в зеркале своих мыслей. Одним словом, это те, кто ступает по пути познания меня. Истина будет пребывать с ними, и именно они и преуспеют. Пусть Всевышний Аллах убережет вас. Поднимайтесь и ищите качества всемогущего Бога, глубоко размышляйте над ними, подобно мудрецам и мыслителям. Ибо благодаря пониманию качества хамд можно понять и другие его качества. Хорошенько вглядитесь и глубоко поразмышляйте над каждым аспектом его совершенства. Ищите его как изнутри, так и во внешней стороне Вселенной, подобно жаждущему, который ищет желаемое им с огромной страстью. Проявляйте большое усердие для поиска его милости, свойств и путей его похвалы. Усердствуйте, подобно жаждущему человеку. Одним словом, когда вы достигнете его совершенства и почувствуете его благоухание, то поистине вы уже обрели его. Это та тайна, которая открывается только для искателей наставления. Одним словом, это и есть ваш владыка и вождь. Он – само совершенство. Он является источником всех качеств и всякой хвалы. Всякая хвала содержится в нем. Все вещи, заслуживающие хвалы, также содержатся в нем. Одним словом, это и есть понятие о достохвальном Боге. Мы должны знать об этом понятии, чтобы познать другие его качества. Затем в этом аяте упоминается о том, что он преславный. Когда мы утверждаем, что Всевышний Аллах благородный, это нельзя понимать так, как мы понимаем в отношении людей и иногда в отношении пожилых людей. Напротив, когда применяем это качество по отношению ко Всевышнему Аллаху, то это значит, что Он более всех заслуживает хвалы и обладает величием, которого никто не может достигнуть. Он тот, чья милость никогда не прекратится. Он тот, кто дарует постоянно и не утомляется в этом. Одним словом, когда мы читаем эти аяты, мы должны знать о значении качеств хамд и маджид. Затем изрекается, что он Азиз, всемогущественный. Он могущественнее всех могущественных. Победить его невозможно. Ему принадлежит весь почет. Его почет не ограничен. Он находится превыше всего. Нет ничего подобного нему. Качество Азиз вобрало в себе все эти значения. Затем изрекается, что он Алим, знающий обо всем и знающий даже о том, что было и что будет. Никакая вещь не скрыта от него. Его знание объемлет всякую вещь. Одним словом, это тот Бог, который ниспослал священный Коран, последний Божий закон. Он обеспечил нас всяким знанием для каждой эпохи.
Теперь всякая защита и победа будет достигнута только благодаря его учению. Затем изрекается, что он прощающий грехи. Одним словом, поклоняясь ему, следует просить у него прощения. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, во многих местах разъяснил это. Он говорил, что нам всегда следует просить прощения за свои грехи. В одном месте он изрек, что свет, которым одаривается человек, является временным, то есть это духовный и религиозный свет. Нам необходимо постоянно молить о прощении, чтобы этот свет всегда был с нами. Еще в одном месте он изрекает, что причина того, что пророки молились о прощении, состоит в том, что они знают о том, что они могут лишиться этой чадры света, если они станут молить о прощении Всевышнего Аллаха. В этой связи Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: мольба о прощении означает сохранение и увеличение света, удостоенного Всевышним Аллахом. Для обретения этого существует пятикратная молитва. Пятикратная молитва тоже является частью вымаливания прощения, поскольку человек, совершая пятикратную молитву, приносит покаяние и молит о прощении. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: пятикратная молитва совершается для того, чтобы человек, раскрыв свое сердце, обильно и ежедневно вымаливал прощение Всевышнего Аллаха. Тот, кто обладает зрением, знает, что намаз является мираджем. Он может спастись от болезней, совершив мольбу, наполненную рыданием и смирением. Здесь имеется в виду как духовные, так и физические болезни. И для того, чтобы излечиться от них, необходимо молиться. Молитвы должны быть наполнены мольбами о прощении. Намаз также является одной из частей этого. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставлял нас читать эти аяты. Однако лишь их чтение будет бесполезно, если не будет улучшено практическое состояние. Вы должны обратить внимание на то, каким образом нам следует вымаливать прощение и оберегать свои молитвы, чтобы в итоге обрести защиту.
Еще в одном месте, разъясняя значение вымаливания прощения, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Вымаливание прощения означает, чтобы грех не вылез наружу, а также, чтобы и сила, понуждающая к греху, не вышла наружу. Истинное вымаливание прощения пророками состоит в том, чтобы не проявилась сила, побуждающая к греху. Пророки являются безгрешными, тем не менее, они молятся о прощении. Однако вымаливание прощения другими людьми имеет другое значение. То есть, вымаливание прощения будет означать то, чтобы Бог уберег его от плохих последствий его преступлений и грехов, чтобы Он простил и уберег его от будущих грехов. Одним словом, человеку необходимо постоянно вымаливать прощение. В мир не спосылаются всякие бедствия и засуха для того, чтобы люди молили о прощении. То есть, когда мусульмане подвергаются трудностям, либо мусульмане Ахмади подвергаются трудностям, они должны обратить свое внимание к мольбе и вымаливанию прощения. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: лишь произносить слова «Астагфируллах, Астагфируллах» не означает истинного вымаливания прощения. Эта истина была скрыта от людей по причине того, что для них это чужой язык. Арабы знали об этих тонких вещах. Однако люди нашей страны по причине незнания языка не смогли познать эту истину. Существует множество людей, которые говорят, что они столько-то раз вымаливали прощение, либо 100 или 1000 раз перебирали четки, но когда у них спрашивали о значении вымаливания прощения, у них не было ответа, и они только молча удивлялись. Человеку необходимо истинным образом просить прощения в своем сердце, чтобы не получить наказание за те грехи, которые он совершил, и в будущем всегда просить помощи у Всевышнего Аллаха для совершения добрых деяний и спасения себя от грехов. Хорошо запомните, лишь слова ничего не значат. Вымаливать прощение можно и словами «О Бог, прости мне мои грехи и в будущем спаси меня от грехов, дай мне возможность совершать добрые деяния». В этом и заключается истинное вымаливание прощения. Нет необходимости произносить только слова «Астагфируллах, Астагфируллах», в то время, когда сердце не знает об этом. Будет бесполезным, если во время вымаливания прощения в сердце не создается смирение, пыл, рыдание и страх перед Всевышним Аллахом. Одним словом, необходимо создавать пыл в сердце. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «До Бога доходит только то, что исходит из сердца. Следует обильно молиться Всевышнему Аллаху на своем языке, поскольку это оказывает влияние на сердце. Язык свидетельствует о том, что находится в сердце. Если в сердце есть пыл, если к этому еще присоединяются слова, то будет очень хорошо. Поскольку без влияния сердца мольбы только языком будут бесполезны. Молитвы, исходящие из сердца, являются истинными. Когда человек до ниспослания бедствия в своем сердце возносит мольбы Всевышнему Аллаху и вымаливает у него прощение, то Всевышний Аллах своей милостью и милосердием удерживает эти бедствия. Будет бесполезно обращаться к мольбам, когда бедствия уже обрушились. Поэтому следует молиться еще до обрушения бедствий. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: наша община должна отличаться от других общин. Если некто приносит свой обет верности и после этого так же, как и прежде, относится к своей супруге и к членам своей семьи, и не изменяется, то это очень плохо. Не будет никакой пользы от обета верности, если в нем сохранится та же безнравственность и плохое поведение. Ему необходимо показать хороший пример другим людям,
родственникам, соседям, чтобы, увидев его, они воскликнули, что он не остался таким, каким был. Хорошо запомните, если вы будете действовать, очистив себя, то это окажет влияние на других людей. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обладал таким влиянием, что однажды у неверных возникло опасение, что он собирается молиться против них. Собравшись вместе, они пришли к нему, чтобы просить его не молиться против них. Таким образом, искренний человек обязательно будет обладать влиянием. Необходимо действовать лишь ради Всевышнего Аллаха, обязательно очистившись. Только в этом случае другие люди окажутся под вашим влиянием. Одним словом, необходимо понять истинный дух вымаливания прощения. Поминания и мольбы пригодятся только в том случае, если будет улучшено практическое состояние. Некоторые люди спрашивают о короткой молитве, чтобы они могли легко запомнить ее. Короткая мольба тоже полезна, если вместе с этим выполняются обязательные молитвы. Поминание пригодится, если молитвы будут соблюдаться регулярно, своевременно и страстно. Затем упоминается такое его качество, как принимающий покаяние. Слово «покаяние» означает возвращение к Богу, прося прощения за свои грехи, когда человек обещает Всевышнему Аллаху не совершать грехов и остерегаться их в будущем. И Всевышний Аллах, увидев его намерение и страсть, принимает его покаяние. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, разъясняя эту тему в одном месте, изрек: какой еще существует день лучше и благословение 2 праздничных дней и пятницы? Я скажу вам, что этим днем является день покаяния. Этот день лучше всех остальных дней. Почему он лучше? Да потому, что в этот день стирается список плохих деяний человека, который день за днем приближает человека к аду. В этот день прощаются все грехи человека. Они изнутри приближают человека к гневу Всевышнего Аллаха. Может ли быть для человека день радостней и праздничней этого? Этот день спас его от вечного гнева Всевышнего Аллаха и вечного ада. Покаявшийся грешник теперь стал ближе к милости Всевышнего Аллаха и был удален от наказания и ада. Однако до этого он находился вдали и под гневом Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах изрекает: «Воистину Аллах любит тех, кто покаялся и очистился». Из этого мы узнаем о том, что Всевышний Аллах не только любит тех, кто покаялся, но и то, что для истинного покаяния есть необходимое условие проявления истинной святости. Человек должен отдалиться от всякой грязи, иначе лишь повторение слов покаяния не принесет никакой пользы. Одним словом, этот день благословенен тем, что в нем человек раскаивается в своих грехах, приносит Богу истинную клятву, становится смиренным перед Ним и полностью подчиняется Его повелениям. В этом случае не возникает сомнения относительно того, что он будет спасен от того наказания, которое готовится для него по причине его грехов. Таким образом, он обретает то, на что даже не надеялся и даже не представлял себе. Представьте себе, какую радость испытает тот, кто достигнет своей цели в состоянии отчаяния. Его сердце обретет новую жизнь. Именно поэтому об этом повествуется в хадисах. Из хадисов и предыдущих книг мы узнаем следующее. Когда человек спасется от смерти и греха и посредством покаяния обретает новую жизнь, Всевышний Аллах проявляет огромную радость относительно его жизни. В действительности это радостное событие. Человек сдавлен грехами и находится ближе к гибели и смерти. Божественное наказание готово поглотить его, и вдруг он отдаляется от тех грехов, которые стали причиной его разлуки с Богом. Он приносит покаяние и направляется в сторону Бога. В это время Бог радуется. Также и ангелы на небесах предаются радости. Поскольку Всевышний Аллах не желает, чтобы какой-то его раб был уничтожен
и погублен. Напротив, он желает, чтобы его раб принес покаяние и обрел мир, если он совершил какую-то ошибку. Одним словом, помните, самым благословенным является тот день, в котором человек раскаивается в своих грехах. Этот день является лучше других дней, поскольку в этот день человек обретает новую жизнь и становится ближе ко Всевышнему Аллаху. По этой причине этот день является днем покаяния, в котором многие из вас принесли клятву в том, что сегодня вы покаялись от всех грехов, и в будущем вы приложите все свои силы для того, чтобы спасти себя от греха. Согласно обещанию Всевышнего Аллаха, я убежден в том, что будут прощены грехи тех, кто принес эту клятву с истинным сердцем. Относительно таких людей исполнится хадис, в котором изрекается: «Покаявшийся в грехах подобен тому, кто никогда не совершал греха». Они могут смело сказать, что никогда не совершали греха. Я повторю еще раз, человек должен двигаться в сторону истины, святости и чистоты. Его покаяние должно быть не только на словах, напротив, его покаяние должно быть подтверждено на деле. Прощение чьих-либо грехов является непростой вещью. Напротив, это великая вещь. Посмотрите, ведь если человек обижает кого-то даже самым малейшим образом, то иногда человек помнит об этой обиде поколение за поколением. Такой человек всегда будет искать возможность отомстить. Однако Всевышний Аллах милосердный и благородный. Он не подобен жестокосердечному человеку, который помнит обиду из поколения в поколение и желает уничтожить своего противника. Всевышний Аллах милосерден и благороден только из-за одного слова. Он прощает грехи, которые совершались даже в течение 70 лет. Не думайте, что такое прощение не принесет какую-то пользу. Нет, в действительности такое прощение полезно и приносит пользу. Это могут понять только те, кто принесет покаяние с истинным сердцем. Одним словом, это является истинным покаянием. Это гарантирует защиту. Если это не так, то знайте, что он суров в наказании. То есть, когда человек не обращает внимания на его повеление, он наказывает его. Затем изрекается, что он дарующий, то есть много дарующий. Его дарам нет конца, поскольку он обладает силой делать это, его сокровища безграничны. Всевышний Аллах изрекает: «Если вы будете помнить о моих качествах, вы будете обретать пользу вечно». Кроме него нет никого, кто обладает такими качествами. После смерти мы возвратимся к нему, когда нам будут присущи такие чувства, как осознание того, что мы возвратимся к нему после смерти, мы станем обращать внимание в сторону добродетели и будем выполнять его повеление. Когда будет создано такое состояние, Всевышний Аллах обязательно защитит нас. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратил наше внимание ко второму аяту. Этот аят называется аятуль Курси. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует следующее. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: у каждой вещи есть самая наивысшая вершина. Вершиной священного Корана является сура Аль-Бакара. В этой суре есть аят, который является вождем всех аятов священного Корана. Этот аят называется аятуль Курси. Разъясняя значение этого аята, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: Аллах, нет Бога кроме Него, вечно живой, самосущий. То есть Он является душой всех душ. Все существует благодаря Его опоре. Буквальный перевод этого аята следующий. Он есть живой, самосущий. Это означает, что Он живой, поскольку дарит жизнь. Все, что существует на земле
и небесах существует благодаря тому, что Он является самосущим. Далее, разъясняя значение этого аята, Хазрат Абитаван Мессия мир ему изрек: следует помнить о том, что Всевышний Аллах в Священном Коране использовал в отношении себя два имени – Вечно живая сущность и Самосущий. Вечно живая сущность означает того, кто жив сам и одаривает жизнью других. Самосущий – это тот, кто сам самосущий и является подлинной причиной существования других творений. Внешнее и внутреннее существование и жизнь каждой вещи проявляется благодаря этим двум качествам. Слова «вечно живая сущность» требуют поклонения Ему. Это требование отражено в суре Аль-Фатиха, а именно «Тебе одному мы поклоняемся». Слова «вечно живая сущность» означает потребность в Его опоре. Это отражено в словах «Тебе одному взываем о помощи». Вечно живая сущность требует поклонения по причине того, что является Создателем. Она не является тем Создателем, который создал и оставил свое творение без присмотра. Например, строитель построил здание, и это здание не потерпит ущерба, если умрет строитель, построивший его. Однако человек постоянно нуждается в Боге, поэтому для него необходимо всегда просить помощи у Бога. Это и называется вымаливанием прощения. В этом и заключается подлинная истина вымаливания прощения. Тему вымаливания прощения я уже раскрыл выше. Чтобы сохранить свет милости Всевышнего Аллаха, необходимо вымаливать прощение. Это и является богослужением, и благодаря этому даруется сила. А затем Хазрат Абитаван Мессия мир ему, разъясняя смысл заступничества, сказал, что когда человек молится за других людей, то это тоже считается заступничеством. Это свойство верующего должно пребывать вечно. В этой связи Хазрат Абитаван Мессия мир ему изрек: без соизволения Всевышнего Аллаха нет никакого заступничества. Из Священного Корана мы узнаем о том, что брат должен молиться за брата, чтобы он достиг той цели, ради которой он и просил помолиться. Повеление Священного Корана состоит в том, чтобы тот, кто больше всех склоняется перед Всевышним Аллахом, должен молиться за своего брата, чтобы и его брат удостоился такого статуса. В этом и заключается истинный смысл заступничества. Несомненно, и мы молимся за своих братьев, чтобы Всевышний Аллах даровал им силу и удалил их трудности. Это один из видов проявления сочувствия. Далее Хазрат Абитаван Мессия мир ему изрекает: поскольку все человечество подобно одному телу, Всевышний Аллах неоднократно учил нас тому, чтобы мы ходатайствовали за своих братьев. Примет он это или нет, это его дело. То есть мы должны молиться за своих братьев, проявляя сочувствие. Это наша обоюдная обязанность. Далее Хазрат Абитаван Мессия мир ему изрекает: слово «шафаат» преобразовано из слова «шафа». Слово «шафа» означает «пару». Это противоположно вычитанию. Одним словом, человек называется заступником, когда становится парой другого человека, проявляя полное сочувствие и растворяясь в нем. Он просит о спасении другого, как за самого себя. Помните, религия человека не будет совершенной, пока в ней не будет создано сочувствие в виде заступничества. Религия состоит из двух частей. Одна часть – это любовь ко Всевышнему Аллаху, и другая часть – это любовь ко всем людям, до такой степени, чтобы их горе считать своим горем и молиться за них. Другими словами, это называется заступничеством. Во время прочтения аята Аль-Курси мы должны учитывать этот тонкий смысл. Благодаря этому увеличивается чувство ко всему человеческому роду. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел читать аят Аль-Курси,
Он желал, чтобы между верующими была создана связь и сочувствие. Он желал этого для всего человечества в целом. Однако, к великому несчастью, сегодня мусульмане жаждут пролития крови друг друга. И вместе с этим они притязают на то, что поступает согласно учению священного Корана и хадисов. Однако помните, что истинное заступничество Всевышний Аллах даровал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И пример этого мы видим еще при его жизни. В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «После всего этого мы видим, что в будущей жизни заступником может быть только тот человек, который явил примеры заступничества в этом мире. Если мы посмотрим на Моисея, мир ему, то и он тоже является заступником, поскольку посредством своей мольбы он мог отсрочить наказание, и Тора свидетельствует об этом. Также, когда мы смотрим на Мухаммада избранника, мир ему и благословение Аллаха, становится абсолютно ясным, что и он тоже является заступником, потому что результатом его заступничества было то, что он усадил своих бедных сподвижников на трон. Результатом его заступничества было также и то, что, несмотря на то, что эти люди были воспитаны в обществе, исповедующем идолопоклонничество и многобожие, они стали единобожниками до такой степени, что подобного им примера невозможно найти в мире. Итогом его заступничества является то, что его последователи до сих пор получают откровение, и Всевышний Аллах говорит с ними. В то время как такого примера нельзя увидеть в жизни Мессии, сына Марии. Какой существует довод заступничества больше довода заступничества нашего вождя и избранника Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, касающийся того, что мы посредством него обретаем от Бога то, что не могут обрести наши противники. Если наши противники желают испытать это, то это дело будет решено лишь в течение нескольких дней. В конце аятуль Курси упоминается еще о двух качествах Всевышнего Аллаха. Он Всевышний, то есть нет ничего выше Его величия. Он является повелителем небес и земли. Он великий. Никто не может достигнуть вершины Его величия. Его величие объемлет каждую вещь. Нет ни одной вещи вне Его границ. Это значит, что Он Всевышний и великий. Никто не способен достигнуть вершины Его величия. Великий – это значит, что нет ничего вне Его границ, и Он объемлет все. Разъясняя слово «курси», Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Трон Его простирается на небеса и землю, и не утомляет Его сохранение их обоих, и Он Всевышний Великий». Это значит, что Его трон вмещает в себя землю и небеса. Он удерживает их, и это не утомляет Его. Он превыше всего до такой степени, что ни один разум не может постичь Его тайны. Он самый великий, все ничтожно пред Его величием. В этом и заключается величие Его трона. Это метафора, посредством которой выясняется, что земля и небеса находятся под властью Всевышнего Аллаха. Его положение превыше всего. Его величие не имеет границ. Одним словом, это и есть тот великий Бог, величие которого безгранично. Он объемлет все. Каждая вещь находится в Его границах. Тот, кто будет читать эти аяты, понимая их глубокий смысл, окажется в объятиях Всевышнего Аллаха и под Его защитой. Если человек желает оказаться в объятиях Всевышнего Аллаха, он должен стремиться выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом и свои обязанности по отношению ко всему человечеству. Если он добьется этого, Всевышний Аллах будет хранить его вечно. Одним словом, в этом и заключается смысл этих аятов.
который наставлял читать посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Будет недостаточно только читать эти аяты. Напротив, необходимо понимать значение и смысл этих аятов. Более того, необходимо, чтобы они стали частью твоей сущности. Во многих местах Священного Корана разъясняется то, что говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно этих аятов. Кроме того, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему раскрыл нам эту тему. Если мы будем соблюдать это, то по милости Всевышнего Аллаха мы окажемся под его защитой. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью прожить свою жизнь согласно этому. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназагая по госпоже Абда Бегим, супруге профессора Абдуль-Кадира Кхари. Она была уроженкой города Наваб-Шаа, Пакистан. Она скончалась 22 января 2018 года в возрасте 75 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Ее отца звали Нияз Мухаммад хан. Он был государственным служащим и занимал должность главного комиссара сначала в Восточном Пакистане, а затем в Карачи. Он не был мусульманином Ахмади, а ее мать была мусульманкой Ахмади. Среди их детей только покойная Абда Бегим приняла Ахмадият. Она принесла свой обет верности в 1963 году. По милости Всевышнего Аллаха она была мусия. После получения степени бакалавра по предложению Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, она вышла замуж за профессора господина Абдуль-Кадира Дхари. И в этом браке она родила 5 дочерей и 1 сына. Она служила в общине на посту главы женской организации города Наваб-Шаа. Затем в течение длительного времени она служила на посту главы женской организации округа Наваб-Шаа. Она удостоилась возможности служить общине на протяжении многих лет. Будучи главой женской организации, она имела обширные связи с другими женщинами общины. С целью организации собраний она совершила длительные поездки по своему округу. Она происходила из состоятельной семьи, и в то же время она была очень простой и смиренной женщиной. Она помогала бедным и нуждающимся людям. Она лично посещала дома слабых мусульман Ахмадии. Кроме того, она проповедовала с огромной страстью. Благодаря ее проповедованию 17 женщин приняли Ахмадият. Она учила священному Корану детей, которые жили по соседству. Ее муж удостоился чести перевести священный Коран на язык синхи. Кроме того, он служил на посту главы общины город Наваб-Шаа и округа Наваб-Шаа. Ныне их сын служит на посту главы общины округа Наваб-Шаа. Все ее дети получили высшее образование. Она была набожной, смелой, благодарной, терпеливой, преданной и искренней женщиной. Она с любовью поддерживала прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. Ее сын написал: она всегда старалась получать наставления от халифа времени в каждом деле. 2 года назад она сильно заболела. Ее нога покрылась ранами из-за диабета, и ее нужно было ампутировать. Но она говорила, что не станет делать операцию, пока не получит разрешение халифа времени. И она не делала операцию, пока не получила разрешение от меня. Она в течение многих дней ожидала моего разрешения, и после его получения она сказала, чтобы врачи делали то, что они пожелают. По милости Всевышнего Аллаха, несмотря на то, что она была женщиной, она была очень стойкой. Когда умерла ее мать, ее братья похоронили ее на кладбище не мусульман Ахмади. Ее мать была мусия. Несмотря на давление своих братьев, она выкопала могилу и перезахоронила ее на кладбище Бахишти-Макбара в Рабве. По милости Всевышнего Аллаха, в каждом деле она проявляла мудрость. Она регулярно посещала ежегодные съезды общины в Кадияне и Великобритании. Однажды
Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии спросил ее сына: «Знаешь ли ты, что твоя мать является обнаженным мечом Ахмадията?» В 1985 году, когда согласно приказу Зияуль-Хака стали стирать калиму со стен ахмадийских мечетей, членам нашей общины было сказано, чтобы они написали калиму на стенах своих домов. И она проявила свою любовь к калиме следующим образом. Она установила деревянную лестницу на бочке с питьевой водой и на ней написала калиму. Она сделала это, несмотря на то, что была женщиной. В ее семье женщины не работали. Ее сын пишет, что в последние дни перед смертью ей было трудно дышать. Она передала ему деньги и сказала, что это ее долги в фонд Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид. Она просила заплатить ее взносы. В свое время она создала план установления спутниковых антенн в каждом доме. Она организовала поочередный сбор денег и ежемесячно устанавливала спутниковые антенны. Таким образом, люди стали слушать проповеди халифа времени. Ее зять господин Мирза Ахсан, генеральный секретарь Ахмадийской мусульманской общины Австралии, написал: «Она была смелой и храброй женщиной, она готова была пожертвовать всем ради Ахмадията. Она регулярно читала священный Коран и слушала проповеди халифа времени. Она не знала урду и синхи, поскольку она была дочерью государственного служащего. Сначала они жили в Восточном Пакистане и затем в других местах. Она все время училась в школах с английским языком обучения, поэтому ее английский язык был высокого уровня. Несмотря на это, после замужества она смогла жить и в другой атмосфере. Она изучила язык синхи и стала проповедовать своим родственникам синхи. Пусть Всевышний Аллах простит ее, помилует и возвысит ее степени в раю. Пусть ее дети пойдут по пути добродетели». الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر